Привет всем, кто зашел на мой канал «Шкатулка украшений Уральской кудесницы». Сегодня у меня полный мастер-класс по изготовлению подвеса в авто матрешка. Но из такой работы можно сделать не только подвес в авто, а подвес на сумку, брелок и самую обычную брошь. Итак, я начинаю. Все будет подробно. Это для тех новичков, кто заглянул на мой канал. Итак, для того, чтобы сделать подвес, мне нужен кабошон. Кабошон в форме девочки-матрешки. Так как это будет подвес, а кабошонов мне нужно будет два. Подвес будет двухсторонний. Есть у меня еще один вот такой кабошон. Одну половину подвеса я буду вышивать вместе с вами на камеру, а вторую за кадром, чтобы не тратить ваше драгоценное время. Будем работать с девочкой-блондинкой. Девочка будет в короне. Итак, надо сначала нам, конечно, сделать корону. Это я убираю, чтобы мне не мешалось. Беру листочек бумаги, беру карандаш, провожу центр, прикладываю кабошон, смотрю по параметрам, какая должна быть по высоте корона. Ну, точно не больше, не меньше, потому что ее можно сделать любую. Вот, начертила основные линии, что примерно она должна быть вот такой высоты. Ни больше, ни меньше. Дальше все очень просто. Рисую произвольно корону, ту, которая мне нравится. Ну, вот я решила, что она будет примерно вот такой формы. Рисую только на одной половинке. Если вам сложно с одной половинкой, рисуйте сразу на двух. Мы все равно сделаем ее симметричную. Ну, вот так это будет выглядеть. Складываю листочек пополам по этой линии, которую начертила. Вырезаю. Убираю все лишнее и посмотрите. У меня получается полностью симметричная корона. Ну, честно говоря, я за кадром уже сделала. Видите, у меня это немножечко пошире. Решила корону сделать чуть пошире. Хотя по высоте они у меня одинаковые. Итак, затем беру кусочек фетра. Фетр у меня белого цвета, размером 1 мм. В такой работе, если работа двухсторонняя, все-таки лучше использовать фетр тонкий, 1 мм. Также на фетре провожу центр, кусочек этот пополам. Линейка больше нам не нужна. Прикладываю шаблон кокошника, либо короны. Соединяю эти два центра и четко обвожу шаблон. Шаблоны можно обводить простым карандашом, гелевыми ручками, ну, либо ручкой пиши, стирай, выбирайте тот материал, который вам нравится. Я работаю всеми материалами. Итак, перевела шаблон. Теперь мне надо приклеить этот кабошон. Для этого я беру самый обычный клей кристалл. Нахожу, правда, место, где бы мне хотелось, чтобы была приклеена голова. Тоже все смещаю с центром. Я не хочу, чтобы она сильно выступала вниз, поэтому вот у нее будет такое положение. Я даже сейчас карандашиком отмечу это место. Все. Можно клей наносить на кабошон, можно клей наносить на фетр. Здесь уже выбирайте, как вам больше нравится. Самое главное сместить одинаково центры. Посмотрите, у кабошона тоже есть центр. Мы можем ориентироваться на носик, на самый кончик носика. И вот здесь на впадину на губках. Все. Кабошон хорошо приклеился. Кстати, эти кабошоны очень хорошо приклеиваются, потому что у них есть вот такая бумажная основа. Пока кабошон у меня приклеивается, я расскажу вам про пяльцы. Эту работу я буду вышивать на пяльцах, потому что очень тонкий фетр. Неудобно будет вышивать без помощи пялец. Чтобы вышивать на пяльцах и экономить фетр, лучше приобрести ткань, которая будет основа. Вот основа у меня уже заправлена в пяльцы. Это самая обычная москитная сетка. Можно пользоваться фатином, можно пользоваться сеткой, которая продается в магазинах ткани. Ну вот у меня москитная сетка, она более дешевая. Для того, чтобы сетка не скользила, надо дополнительно пяльцем внутреннюю часть, вот эту вторую, обвернуть кусочком ткани. Здесь у меня бязь нарезана ленточкой, и вот так вот я ее обвернула. Так ткань более зафиксирована, и она меньше провисает. Лишнее срезаем и начинаем работать. Итак, кабошон у меня уже полностью приклеился. Теперь мне надо этот кусочек закрепить на пяльцах.
Беру иголочку с ниточкой и прошиваю вот так по контуру, закрепляю. Итак, фетр я закрепила самыми обычными закрепляющими стежками. А работать буду нитью титан белого цвета и бисерной иголочкой. Бисерные иголочки — это иголочки очень тоненькие, с очень маленьким ушком, очень острые, чтобы через это ушко прошла любая бисеринка. Сейчас контур шаблона я буду обшивать канителью. Канитель у меня золотого цвета. Взяла канитель, немножко ее выпрямила, затем растянула. Совсем немного. Думаю, этого будет достаточно. Еще раз выпрямила. И обшивать канителью я буду с этого угла. Почему с этого угла? Потому что здесь будут находиться подвесы. И стык канители точно виден не будет. Закрепляю канитель. Пришивать буду ее по начерченной линии. Начало канители я пришиваю очень хорошо. Несколькими стежками. Вот прямо несколько раз в одном месте. Нитки здесь видны не будут, потому что канитель не очень сильно растянута. Если вы растянете канитель очень сильно, то, конечно, белый цвет нити, возможно, будет заметен. Работаю я в одну ниточку. И все. И теперь иду по контуру. Буквально через каждые 3 миллиметра я делаю стежок. Хочу обратить ваше внимание, как у меня входит игла. Смотрите, с внутренней стороны игла входит прямо. То есть во внутренней части шаблона, где будет вышивка, я просто иглу ввожу прямо. А на внешней стороне шаблона у меня игла входит в фетр вот под таким углом 30-45 градусов. Это обязательное условие, когда вы работаете с канителью, и канитель идет по внешнему контуру. Чтобы потом, когда мы вырежем шаблон из фетра, нить не повредить. Поэтому четкое правило. Внутри игла входит прямо, снаружи обязательно входит под углом. Я дошла до поворота. И вот здесь я делаю тоже несколько четких закрепляющих мелких стежков. Дошла до угла. Теперь мне нужен будет помощник. Я беру вот такой пинцет. Пинцетом помогаю повернуть канитель. Канитель — это металл. Форму принимают легко. И продолжаю дальше обшивать весь контур броши. Все легко и просто. Канитель, возвращаюсь к вам. Канитель я полностью пришила по всему контуру. Посмотрите, под кабошоном тоже пришито и достаточно близко к самому кабошону. Так как я работаю на белом фетре, но мне хочется, чтобы у моей работы был более насыщенный вид. И нигде не просвечивал вот этот белый фетр, и я должна фетр затонировать. Можно тонировать акриловыми красками, красками для акварели. Но я последнее время использую для тонировки маркеры перманентные. Почему слово перманентный? Это потому что маркер не стирается. Его можно убрать только при помощи спирта. Можно работать маркерами из набора, а можно покупать вот такие одиночные маркеры. Стоимость их вот 41 рубль. У меня даже есть цена. Итак, сейчас приступаю к тонировке. Чтобы затонировать ткань, фетр, надо выбрать тот маркер, в каких расцветках будет вышита ваша работа. Можно, конечно, брать контрастные. Это если замысел работы. Обязательно нужна будет спиртосодержащая жидкость. У меня здесь спирт. Можно брать одеколон, духи, в общем, вся любая спиртосодержащая жидкость. Можно даже брать в аптеке какие-нибудь спиртосодержащие растворы, которые, конечно, не имеют цвета. Они должны быть бесцветны. И также нам понадобится вот такая ушная палочка. Все. Я буду работать вот таким маркером. Что я делаю? Все очень просто. Открываю маркер и тонирую фетр. Окрашиваю его. Тут самое главное не затонировать канитель. Ну, сейчас я вам покажу, как это все делается. Вот так вот. До конца не доходим, чтобы не задеть канитель. Это если вы в себе не уверены. Если вы в себе уверены, можете смело подходить к самым краям.
Я работала двумя маркерами, сделала такой более плотный тон. А теперь я беру жидкость спиртосодержащую. И сейчас мы вот эту некрасивость, шероховатость уберем с вами при помощи спирта. Берем и просто прыскаем спирт на фетр. Единственное, что вот этот кабошончик я все-таки рекомендую прикрыть. Спирта у меня здесь осталось мало, но сейчас я разберусь. Посмотрите, все это намокает спиртом, и мы вот так вот палочкой все это растираем. Ну, как и говорила прежде, спирт стирает маркер. У вас может получиться вот такие белые пятна. Ничего страшного нет. Опять берем маркер. Вот здесь вот так вот подкрашиваем. И после того, как мы с вами обработаем работу маркером и спиртом, однотонный станет фетр. Ну, практически однотонный. Мы это все размазываем, растираем, простите, ушной палочкой. Подождем, когда работа высохнет. И будем продолжать работать дальше. Но это уже будет в следующей части ролика. Так что я пока тут работаю с фетром, тонирую его. И с вами встречусь в следующей части ролика. Здесь маркер выходит за края канители. Ничего страшного в этом нет. Все это будет вырезаться. Итак, я работаю. И встречаюсь с вами в следующем ролике.